Танковий батальйон 110 ї бригади щиро дякує Назару Лемберг за збір коштів на придбання дрону, який нам вкрай необхідний. Слава Україні! Героям слава! А, Приветствую! Вы О, смотрю, здесь? У вас, смотрю, у вас Степан Бандера есть. Какие-то флаги. Там все. Я из Германии, а вот есть еще и Z Patriot. То есть вы за Росії тоже. Не ни в коем случае. Не за за Бандеру одновременно? Не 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 не. Вы что? У меня все нормально с, с этой самой с головой. Зачем мне за каких-то задников топить? Не, ну там справа у вас задник. Это мой соведущий. Он мне помогает. Угу. А, смотрите, ладно, не буду про Степана Бандеру, там Шухевича ничего говорить. А... У меня другое. Сегодня прослушал в Даусе Зеленский сделал брифинг, на мой взгляд, абсолютно уебистый. Угу. Я не могу понять, почему он так унизил Евросоюз, от которого он так сильно зависит, и так он сильно прогнулся под Трампа, негодяя Трампа, который антидемократ. Фашисты и так далее. Вы слышали? Нет. Полностью можете, полностью можете озвучить, что он сказал, такое? Ну, прогнулся по, по Трампа, нес какой-то бред Трам, Зеленский ваш, что якобы там Евросоюз недостаточно помогает Украине, например, да, финансовыми и военными mm -hmm. отношениями. При этом он ни одного слова не сказал, что после Байдена угу. а, Трамп ни копейки не дал а, Украине и ни копейки бесплатно вооружения. А, ну и в, в таком же духе. То есть там какой-то бред просто от Зеленского я услышал. Угу. Прочитайте, По послушайте. Это видео есть. И что это ты... просто бред какой-то. Ну, я просто в ужасе был, когда его услышал. И как это повлияло или повлияет, он сказал. А, ну, я насколько понимаю, что европейские лидеры, а. они, конечно, все равно понимают, что Украине надо помогать, а. хотя там придурок такой а, во власти, а. а, все равно будут помогать, но единственное, скорее всего учитывая ваших миндичей, шминдичей, uh -huh. воров всяких, скорее всего, будут помогать деньгами э, и параллельно будут, э, э, там, знаете, такие вот есть компании э, в Европе, там Coppers Price Waterhouse, там э, Bering Point, там, которые проверяют э, правильное распределение денег. Так Я это думаю, прекрасно. Что, вот, сейчас, сейчас в Европе говорят так, что... Как бы правительству Зеленского, воровскому нельзя, конечно, не доверять, но помогать Украине надо, потому что Украина – это жертва агрессии России. Uh -huh. Поэтому ей надо все равно будет помогать, просто контролировать деньги, чтобы эти уроды ничего не украли. Так это ведь я прекрасно. Его, я считаю, что они правильно говорят, вот, нас. Ну это ведь прекрасно, что будут контролировать, куда деньги идут или нет. Ну да, ну конечно, я тоже думаю, чтобы не было вот этих... А может, 17... Зеленский специально ну, так говорит? Гривен, у Резников, Резников, да, друг тоже Зеленского был, 17 кривен за одно яйцо, там, типа, да. А может, а вот может они и вот и так и это все и, специально и, делают, чтобы Европа и, прислала это, своих контролеров, и, как и, вы думаете? Надо, надо поэтому контролировать любые европейские деньги, которые идут европейские там налогоплательщики. Так может он Абсолютно специально так. это делает? А как вы думаете? Помогать Украине тем не человек. менее надо. Надо. Говорю, может он специально так делает? Кто? Ну Зеленский, чтобы Европа прислала своих контролеров и они контролировали. Не, ну он там, он возмущается Европой, что они недостаточно много денег э, тратят на военную промышленность, он сказал. Ага. Вы, вы сами по послушайте, ну, что он там рассказывают. Такое его вот собачье дело Зеленского? Кто там что куда тратит? Там без него в Европе э, лучшие э, политики все понимают, куда и что ага. надо тратить. Но а может, ну, может, он, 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 захотелось они, так сказать. А он не, не, имел права такое не говорить. Неправильно это делают, неправильно то. У них там, ну ага. короче нес такой бред uh -huh. ваш Зеленский, uh -huh. что просто ну, у ну, меня уши вяли. Послушайте а зачем, а зачем вы вообще смотрите Зеленского, я не могу понять. Вот я не смотрю, а зачем а вы потому смотрите? Потому что я, я сочувствую Украине, которая жертва ограничения. Но если России, вы да, сочувствуете да, Украине и, за Донатки, Украины, зачем если, как у, вы как бы сочувствуете? Например, если у УСУ, там какой-нибудь Резников э, ворует деньги, да, uh -huh. яйца за 17 гривен, или там Зеленский или Ермак или прочие воры там и коррупционеры, то я понимаю, что это урон, урон ВСУ. А если урон ВСУ, то они будут слабее. А если они будут слабее, не смогут выстоять против российских агрессоров. А для меня это плохо, потому что я хочу, чтобы они выстояли. Нужно вам сделать так, чтобы они выстояли, понимаете? Не просто смотреть телевизор и сочувствовать. А нужно что-то де действовать как-то, понимаете? Ну, вы живете только за счет, пока спонсоров европейских сегодня, правильно? Не, я живу а за Украина счет этого. Я работаю. Не может. Это абсолютно. Я же работаю. Погодите. Вы ж... зачем вы говорите, что я за чей-то счет, счет живу? Я живу за свой счет. Нет. А, а... Дефицит бюджета Украины... Украины восполнение... нету дефицита бюджета. Как это нет? Вы что, посмотрите в гугле, какой огромный... Нету дефицита бюджета как в Украине. Украинский дефицит покрывается европейскими этими самыми, донатами. Правильно, Понимаю. европейские налогоплательщики... Так зачем вы говорите, что в Украине какой-то дефицит, если его нету? О, его нет, потому что европейские... Но получается, в, в Украине нет дефицита, правильно, правильно, правильно понимаете? я согласен, и правильно делают, что надо покрывать, чтобы ну, пенсионеры в Украине пенсию да. могли получать, чтобы, чтобы, там, чтобы Резников мог делать, яйца да. по 18 покупать. Не, а вот то, что при Резникове яйца, яйца по 17... А, уже 17. Таких, да. в тюрягу сажать надо... Или к стенке ставить. Они что посадили, предатель. потому что он заодно с Зеленским, правильно? А, да у него и Миндич, и это Миндич. ближайший друг. Понятно. И Баканов, а, вор, коррупционер и предатель Украины, тоже ближайший друг. Вот. Вот, а, а вот что вы делаете, чтобы помочь Украине? Вот ЗСУ помочь. Вот. Вы сочувствуете? Но... Сочувствуйте Украине, сочувствуйте украинским солдатам, а что вы делаете для того, чтобы помочь как-то? Посмотрите, ну, я, я живу в Германии уже 25 лет, да? Угу, я прекрасно. сейчас на пенсии, раньше работал, сейчас как бы пенсия, не могу какие-то донаты, да? Угу. Я 25 лет платил НДС, налог на добавленную стоимость, угу. то есть платил подоходный налог, платил там много-много всего. И вот из бюджета сейчас Германии очень много идет на поддержку Украины. Очень, я с этим очень много это сколько? Я с этим согласен. Очень много это сколько? Ну, 25 лет, посчитайте. Ну, я понимаю. Вот, например, объясню, с американских вы налогов... Не, не, не понимаете, Я вам просто объясню а, по-простому. Давайте я вам объясню по-простому. Любая покупка в магазине, любая покупка. Я все прекрасно понимаю. Я все прекрасно понимаю. Я прекрасно все понимаю. Например, с американских налогов с человека в месяц. Где-то около 12 долларов, если я правильно помню. Вот сколько с ваших налогов в месяц идет на помощь э, ЗСУ в Украине? Но... Я платил пока работал, пока не был пенсионером, я платил где-то 40% процентов от зарплаты примерно 40%. Ну, 40% процентов они же не все не шли в Украину. Правильно, оставалась большая ну, часть это бюджет, в Германии на пенсии. Бюджет правильно шло. я понимаю, либо нет? Да, ну бюджет что? Тогда еще не было а, войны. Бюджет. Ну вот в Америке посчитали, что с одного одного американца. На помощь Украине идет, давай скажем, 15 долларов в месяц. Вот. А вот сколько ваших налогов, вот тех, что вы сплачивали? Так, стоп, стоп. Я не понял, как из Америки идет, если Трамп прекратил полную помощь Украине? Не знаю. Как идет может, сейчас? Я не знаю, не может помню, он -то только для, до вас донес такую, не знаю. Помощь Украине как шла, так и идет. Правда, из не, Америки, Тра не, не Трамп из давал, чтобы Трамп закрывал. Это все еще помощь Байдена идет. На секунду. Трамп еще никакой помощи не давал Украине. Ну, это понятно. Ну вот. Это да, он полностью на ноль вывел помощь Украине. Почему на нем ноль? Идет помощь еще та, что было выделено Байденом. Это, это скорее, я, может быть, ошибаюсь, но, по-моему, это имеется в виду что там какие-то военные поставки были а при Байдене, еще не все поставили. Может быть, но что касается денег, я про это вообще не слышу. Чтобы деньги при Трампе шли в Украине. Да я же сказал, Трамп ничего не помогал еще. Ну сколько я же по моему нормально сказал. Я говорю, вся помощь, что сейчас идет, это еще помощь от Байдена. Понимаете? Ну, так вот, все-таки, все-таки, сколько вот из ваших этих налогов вот в Украину идет? Вы поинтересовались? Откуда вы знаете, что вот ваши налоги идут в Украину? Может, ваши налоги остаются любые, в Германии? Любые налоги. Может, любого, может вот какого-то другого человека взяли в Украину? А вот ваши решили, решили оставить и распределить по а, Германии. Такого не может быть, потому что э, единый бюджет из mm -hmm. бюджета уже э, формируется фонд помощи. Вот из а этого, из а этого бюджета То есть, сколько, человек, сколько заложено на Германии, помощь Украине? Он, создает этот фонд. А, а он фонд создает, который потом уже, а, как бы а, Бундестаг определяет, какой процент опустить на помощь Украине. Примерно так вот так, с какой процент вот из этого всего бюджета идет на помощь Украине? Какой процент от бюджета Германии? Да. Ну, я могу сказать только, знаете, вот то, что известно а, по поводу беженцев. Миллион двести тысяч беженцев из Украины угу. а, в год идет 7 миллиардов евро. Угу. Потому, Это что сколько они, процентов они всего не всего бюджета? Они работают и живут за посадью. Я говорю на, на территории Украины, сколько идет из бюджета. А, на территорию Украины насколько я знаю сейчас вот 91 миллиард это на сколько года. процентов от... но это по Евросоюзу но там большая большая доля Германии я не знаю какая могу mm -hmm. посмотреть в интернете если Вот, надо. посмотрите в интернете потом вот эту вот этот процент поделите между всеми людьми в Германии кто работает понимаете потому что каждый кто работает платит налоги правильно ну да, но mm -hmm. Германия это, ⁇ это страна, которая пострадала еще из-за того, что в Германию поставлялся очень дешевый российский газ mm -hmm. по Северному потоку 1 mm -hmm. много лет. А кто в этом виноват? Меркель. А кто Меркель выбирал? Ну, Меркель, в Германии Меркель не выбирают. и Вообще не выбирают людей. Здесь выбирают партии. У нас другая система. Ну, партию выбирали, правильно, там, где она была. Ну да, ХДС, ХСС. Ну, партию И у нас парламентская президентская республика, и поэтому выбирают партию, а не человека. Это не так, как у вас. А вот. и... Ну так а кто выбирал а, эту и партию? Это ошиб ошибка была, да, что Меркель творила, это была большая ошибка. Я ну так скажу, а кто партию выбирал? Вот. А то, что Украина там творила, так там вообще это дураки такие, блядь. А это вот знаете, кого имеют? Так ввиду? а в ответ будет на мой это, вопрос? Это когда, когда не Северный поток. Молодой взрывания. человек, с вами ну, встает ну, трудно общаться. Не Вы, не понимали, либо не слышите, либо делают, я не понимаю. Знаете. Я говорю, что а с, с вами... А почему что? это глупость была? Полная. С вами желе, встает трудно Я общаться. Я могу вам легко объяснить. Молодой человек. А, они иск... не понимают... Я понял. Давайте вот так. Что на тот момент... Молодой человек. А, молодой Россия человек. получает... День, молодой человек че на что на не слышно, я не могу войну. Пойти. На самом деле это не так было. Операция Гара. Зеленский ни хера не имел никакой информации, что он на самом деле. А было вот, Но что я вам скажу, что, что, что на самом деле. Не молодой человек. Вы вообще слышите, что у нас диалог, либо у вас монолог. Если не, у вас... Я вам про Северные потоки говорю. Вы знаете, что там случилось? Мне Лопость интересно, страны. кто Лопа выбирал да. партию. Зачем есть... я не услышал еще ответ, кто партию выбирал, где Меркель была? Я 10 минут пытаюсь задать вопрос про Меркель. Про Меркель давайте. Что еще про Меркель? Партию кто выбирал, где Меркель была? А Меркель а, была в партии ХДС ХСС. Да не в какой вот это партии думает. она была? А кто эту партию к власти привел? Но ну, это центристская партия, что значит кто привел? Центристская партия Германии. Кто голосовал? Никакая партия. А кто голосовал за эту партию, чтобы она победила? А, ну как немцы голосовали? Ну... как. Причем здесь Украина и Северный поток? Вы голосовали, вы получили дешевый российский газ. Угу. Так при чем здесь мы? Я не, могу не, ваши придурки, вот этот э, залужный и зеленский, они не знали даже, что эти э, четыре линии уже давно не работают. Uh -huh. Они были уже на тот момент перекрыты. Вы это знаете? Они были перекрыты Путиным лично, Владимиром Владимировичем. И они сделали очень большую глупость. И зеленский... И ваш заложный... Так а зачем они ее плохо, строили, вот эту не линию? Понимали, не могу... Понять. Что они творят? Глупость сделали. Так линию зачем устроили? А какую линию? Ну, Северного потока. А Северный поток один действовал в течение 15 лет в Германии. Очень да не вы можете поток? отвечать на мои вопросы, а не на свои какие-то. Я спрашиваю, зачем строили поток? Не сколько он работал, а зачем его строили? Зачем покупали дешевый а, газ у России? А, я не могу а, понять. При... Вы отвечаете на вопрос, либо вы просто говорите. Ладно, я отвечаю на вопрос. А, а, Северный поток один начинался строить строиться при Герхарде Шрёдере, а, канцлере а, Германии, а продолжался а, строиться а, при а, а, Ангеле Меркель, а, другим, другой канцлере, а вторую уже. Северный поток-2, он строился уже исключительно при Англии-Меркель. А дальше такой вопрос. Зачем этот второй поток строился? При прим. Меркель или же вот этот вот плохой дешевый российский газ уничтожал Германию? А, а, дешевый российский газ, а, чтобы вы понимали, что это такое, вы в Украине, по-моему, не понимаете. Бля. Ну все, это судьба. Дякую, дякую тебе товарищ майор, что ты его за